Сейчас мы с тобой полетим на самолете. Только мотор самолета совсем не работает без тебя. Поможешь? Делай, как я, и полетели. Открываем губы в улыбке. Вот так, чтобы все зубки было видно. Язычок зажимаем зубками. Широкий язычок. Вот так. И гудим. Да, все просто у тебя получается. Давай зажимаем язычок вместе и полетели. Да, еще разок. Отлично получается. Продолжай так же. Зажимаем язык зубами. Давай еще раз повторим. Здорово, мы на правильном пути. Повторяем еще раз. У тебя отлично получается. Продолжай. Осталось совсем чуть-чуть. Умничка, еще немножко. Здорово получилось. И последний раз. Отлично, ура, мы прилетели.